Хорошо, когда есть мастерская. Можно все что угодно делать из дерева. Как думаете, что это такое? Друзья, это даже не из обрезков, это уже прям мангал. Отходы прям порылся и вот сделал. Это у нас рейка из бука и кусочки дуба. А вот и ответ на мою загадку. Пару дней назад сломал пластиковую ручку. Решил изготовить из дерева. По-моему, неплохо получилось. А вам как?